Ну что, Yogos AM8 Pro. Вы просили сделать обзор, мы сделали. 8х64 на канале Технозон. Поехали. Слушайте, для чего вам 8 гигабайт оперативной памяти? Столько комментов по поводу 8-гигабайтной версии, сколько написали мне про этот ТВ-бокс, я не получал ни про один другой ТВ-бокс. И вы писали, я передавал компанию Yogos, даже там писал, спрашивал, будет ли, мне молчали, тут вот, пожалуйста, появилась такая версия, она вышла, конструктивно ничего не изменилось, кроме памяти. Все то же самое хранилище, все те же самые модули Wi-Fi 6E, гигабитный LAN и действительно неплохой Wi-Fi с обалденным охлаждением. Все тот же самый процессор с поддержкой Dolby Vision 5, 8 профиля. И у нас 5.1 звук, и 7.1 звук, и Dolby True HD, и DTS HD Master Audio. Все работает. Для чего вам 8 гигабайт? Поиграть? Поиграть во что? В PUBG можете. Я вам покажу. PUBG работает. Можете в танки поиграть. Он не забанен для танков. Для чего еще? Для эмуляторов PS2? А вот тут вот вопрос. Тут вопрос, который вы сейчас увидите дальше в обзоре. Ну, перед этим подпишитесь, конечно же, нажмите колокольчик. Ну что, знаете, вы пропустите. Вот пропустите классные вот такой вот наши видосы. И я еще покажу вам момент реализации, для чего реализовал я конкретно это все дело. Потому что если вы обратите внимание, потом я в шторке буду показывать загруженность памяти, у меня будет загружено больше 4 гигов. Будет 4,5 гига загружено в том варианте, который я сделал. Поэтому мы с вами просто-напросто перейдем сейчас и потестируем, а там уже сделаем выводы. Но перед этим я хочу посмотреть, я ссылку разместил в описании под видео на проверенного продавца, сколько же за него просят. А на текущий момент за него просят именно за Pro-версию $204. Разница между простой версией в $24, 25 почти. И, честно говоря, цена, конечно, такая уже доходит до топов. И если бы была сертификация, вообще 250 бы заплатил. Но сертификации для такого процесса не будет, скорее всего. Все тот же самый процессор, все те же самые показатели, только больше стало памяти и больше цена. Но за память тоже доплачивать надо, память тут неплохая. Поэтому... Давайте, наверное, уже переходить тестировать. Тут больше, вот все смотрите в оригинальном обзоре. Вы здесь не увидите Throttling теста, вы не увидите 3D Mark, потому что мы это все проводили. Да, я Antutu проверил ради приличия и проверил Wi-Fi, но в остальном все. Пространственный звук работает, Dolby Vision 5, 8, 7 профиль с одним слоем работает. Что еще нужно? Что еще нужно понимать, что разница? Батла не будет, они одинаковые. Они абсолютно одинаковые в производительности. Поэтому давайте, пошли смотреть и выводы там же сделаем. Включили, хорошо, тот же самый бокс. Чего мы хотели здесь увидеть, не очень-то понятно, но будем смотреть на какие изменения он нас подвигнуло и что мы с вами получим. Так, верхняя панель показывает часы, показывать погоду, показывать Wi-Fi. Это нас не сильно волнует. Иду сразу в систему. У меня здесь подключен Wi-Fi-чик обязательно, сейчас посмотрим. Суперпользователь установлен, все то же самое по питанию, никаких у нас не появилось никаких дополнительных моментов. Так, панели интерфейс, я хочу включить системную панель и показывать туда кое-какие моменты. В частности, меня информационная панель интересует. Так, нагрузка сети, температура, частота, загрузка. Больше нас ничего здесь не волнует. Панель видеоокна. Слушайте, ну все то же самое. На самом-то деле, если мы пойдем в обустройстве и посмотрим, все тот же самый M8 на 11-м андроиде, с такой же прошивкой, с такими же, абсолютно такие же настройки, которые вы можете увидеть в настройках, именно в обзоре моем оригинальном на AM8. То же самое с аккаунтом у нас отлично все получилось. В экране и звуке все тоже абсолютно поддерживается 4, ну у меня здесь 4К 60 Гц, а вообще вы сейчас видите картинку, где он поддерживает до 120 Гц в 4К, тут как бы вопросов нет. Да и 120 Гц это нафиг не надо. Размер буфера кадра, фреймбуфер. В 4К то же самое. В разделе цвет тот же самый адаптивный HDR и Dolby Vision. И Dolby Vision он поддерживает. И тот же самое управление звуком, которое мы с вами получили. То есть мы можем
Автоматически мы можем с вами выбрать, допустим, из форматов чего-то там вручную. И та же самая настройка автофреймрейта, один из самых правильных, который есть в Югус. Я могу бесконечно рассказывать про Югус и бесконечно рассказывать про его различные плюшки. Кстати, я здесь включил Samba сервер, у меня подключен диск на 1 терабайт, и я вам сейчас покажу вообще, какую фишку я тут сделал. Видите, у меня Samba сервер активен, все как бы прикольно. Сам по себе интерфейс, Android TV подобный интерфейс, который тоже действительно работает, как и голосовой поиск в нем. Звездные войны. И вот, пожалуйста, он находит в сторонних источниках, которых поддерживает сам по себе. Но это YouSearch. Мы понимаем, что это YouSearch и Югус поиск. Можно включить Android TV поиск. Суть-то дела. Если мы пойдем в AIDA 64, многих интересует вопрос, то есть у нас 8 гигов оперативной памяти, как это реализовано, 8 на 64, но при этом многие из вас увидят 32-битный режим операционной системы. Да, оно так и реализовано на 32 битах, но 64-битное ядро, поэтому это позволяет адресовать 8 гигов, при этом это тот же самый 4-ядерный Cortex A55 на 2 ГГц и большое ядро Cortex A76 на 1,9 ГГц, 1896. Мощный проц, очень мощный проц. Но теперь вопрос, толк вот этого 64-битного ядра, если у нас нет 64-битной системы. И опять же, тут не Югус виноват, а виноват сам по себе Logic, который не дает 64-битные либы для Android 64-битного. Но в принципе 64 бит работает. Mali G57 MC2 все тот же самый, двухъядерный ускоритель, на котором можно поиграть даже во что-то. И есть подключение к сети с коннектом 1,2 гигабита. Слушайте, все вроде бы норм. По температурам можете наблюдать вверху, вот положение, вот у нас панелька вверху, тут вообще, я не знаю, что можно сделать, чтобы вырубить в Югусе температуру, это просто Unreal. Тут 42-43 градуса до 50 максимально видел, смотрите Throttling тест в основном обзоре. У нас нет с вами никакого момента здесь проверки, именно желания проверять этот Throttling тест. По мощности в AnTuTu он набирает 307 тысяч баллов. В среднем это примерно тот же самый результат. Тут я просто проделывал AnTuTu вместе с включенной Samba сервером. И, конечно же, у нас есть некоторые моменты того, что были у нас некоторые ресурсы отданы на откуп Samba серверов. В 3D Mark я мог бы проводить эти тесты, но они не будут абсолютно отличаться никак от тех тестов, которые мы проводили также в оригинальном обзоре. Но в чем тогда разница? А я вам скажу, ни в чем. Ни в чем. 8 на 64. Все, 8 гигов оперативной памяти. Для чего ее использовать? Я, например, не понимаю, потому что завести сюда эмулятор PlayStation 2 нет возможности. То есть и мы с вами понимаем, что это очень мощный ТВ-бокс. Очень мощный ТВ-бокс, у которого работает все. Да, давайте вот пойдем дальше. Я покажу, конечно, некоторые плюшки, которые я реализовал благодаря тому, что здесь очень много памяти. Давайте так, пойдем по порядку. Мы сразу начнем проверять мультимедийку. Мультимедийка 4К, 8К, 60 FPS он воспроизводит без единого вопроса. Дикая река 4К. Давайте пробуем сразу. Дикая река 4К. Вообще я не понимаю, что должно произойти для того, чтобы в дикой реке это все дело не работало. 4К 60 FPS. Один дроп это тот стартовый, который есть. Я могу выбирать, сейчас проигрывает VP9. Выбираем 4К HDR в AV01. И то же самое он будет, пока мы переключали вот этот вот интерфейс, 13 дропов было на интерфейс. То же самое он будет проигрывать без дропа в AV01, в 4К, в HDR. Вообще вопросов нет. Чем тогда это все дело вырубать? Хорошо, мощный, YouTube работает. То же самое и с Dolby Vision. Если начинать проверять, вы сейчас видите, что у нас работает и 5-й, и 8-й профиль. Я вот тестирую. 7-й все так же работает, только видит один слой. Тут как бы тоже вопросов нет. И любые фильмы, которые мы ему подсовывали в Dolby Vision и в HDR, он проигрывает отлично. Как один из вариантов можем пойти на тестовый диск мой, подключенный к нему, и запустить там, например, тестовый ролик, назовем его так, Gemini на 60 гигов в 60 FPS. Тоже вопросов нет. А куда же реализовывать вот эту мощность ТВ-бокса? У меня спрашивают, тут, почему ТВ-бокс должен быть мощный и почему вот, допустим, там, так должно быть. Мы не хотим там 905X4, хотим 928, но чтобы что.
Чтобы что? Это мощный ТВ-бокс, и он может делать все, он может воспроизводить все. Да, у него нет лицензии, на нем никогда не будет Netflix, на нем никогда не будет там каких-то сертифицированных сервисов, но он работает с любым контентом с жесткого диска, с любым контентом из каких-то, скажем так, вы понимаете, сторонних источников. И сервер Matrix, который здесь стоит, способен при наличии нормального количества раздающих и качественных раздающих, он способен обработать любой размер файла. Но только при наличии нормальных раздающих и, конечно же, нормального интернета. Кстати, давайте интернет проверим. Сейчас у нас подключен 5 ГГц через самый обыкновенный OpenSpeed Test сервер. Мы с вами видим там 700-800 мегабит, это не 6 гигагерцовый Wi-Fi, конечно же не Wi-Fi 6E, но тестируем просто через обыкновенный роутер на обыкновенный сервер на 5 гигагерцах. 741 мегабит. Это очень крутой показатель. На самом деле максимально, что мы из него выжимали через iPerf, там чуть больше гигабита. Это, блин, это круто. Это круто, это действительно один из самых быстрых по Wi-Fi ТВ-боксов. И найти быстрее это действительно будет проблема. Даже если мы там подключим LAN RJ45, вот у меня есть еще один LAN RJ45, это будет чистый гигабит, пожалуйста. Мы включаем LAN RJ45, смотрим, чтобы у нас здесь пропал Wi-Fi-чик. Давайте, ждем. Вот он пропал Wi-Fi. Обновим нашу страничку и стартанем. И это будет чистый гигабит, ребят. Чистый гигабит, ну сколько наш там сервер дает, допустим, там сейчас ему 930, 940, вообще без вопросов. Ну на отдачу тут уже наш сервер, короче, нам балуется, тут суть-то дела. Пускай доделают 916 на 365, то есть вам скорости Wi-Fi хватит для всего, абсолютно для всего. Теперь дальше. Что же тут реализовать? IPTV даже показывать не буду, в основном обзоре видели. Что сделал я для себя из этого ТВ-бокса, для чего мне 8 гигабайт было бы, допустим, полезно. Вы можете увидеть, что у меня здесь стоит MB сервер. Сейчас вам покажу. Вот MB сервер. Я поднял себе дома мультимедиа MB сервер. И я его сейчас использую, в принципе, как NAS сервер. Вы спросите, чего? Я вам объясню. Не зря я вам сначала показал, что сюда подключена Samba. Здесь есть DLNA сервер простой, который делает DLNA, ну вот у меня раздает в сеть, скажем так, просто-напросто мультимедиа контент. Я сейчас включу запись со своего смартфона, и вы поймете, о чем я говорю. Первое, что касаемо Samba сервера. Знаете, как выглядит мое использование вот этого ТВ-бокса с вот этим самым смартфоном? У меня, например, стоит такое приложение, как Автосинк. Вы видите, что здесь, ну я отменил пока синхронизацию, дабы вас не смущать, но я могу нажать синхронизацию. Я вам объясню, когда мой смартфон, когда я прихожу домой, автоматически сгружаются все данные на мой ТВ-бокс, вернее на жесткий диск, который подсоединен к этому ТВ-боксу. Ошибка к сети, я изменил IP-адрес. Я сейчас прошу прощения, сейчас вернем обратно наш ТВ-бокс в сеть, потому что я изменил адрес, и надо было бы менять сеть. То есть сейчас пойдет обработка. Смотрите, синхронизация, и он пойдет выгружать. Он автоматически определяет изменение файлов в моем смартфоне и выгружает мои все фотографии со всеми папками на Samba сервер. Если я сейчас пойду, вот видите, у меня пошла выгрузка опять файлов, это мои фотки выгружает, которые я делал, допустим, там за день. Это стоит на автобэкапе, все зависит от вашего телефона, который просто выгружает через обыкновенное приложение Автосинк. Автосинк очень известное приложение, кто его не знает, советую, работает с практически любыми серверами облачные. Мы здесь можем пойти с вами в файл-браузер, и у меня на моем, скажем так, диске, вот он диск, есть папка Backup, куда и загружаются все мои видео и мои фото. Вот они, пожалуйста, и автоматически для меня в данном случае вот эта штука работает, и этот ТВ-бокс работает и как ТВ-бокс для просмотра контента, и как, допустим, бэкап-сервер. При том, что если вы настроите
допустим, проброс портов через роутер во внешний мир, через ваш, ну, грубо говоря, сделали проброс порта этого Югуса и сделаете внешний, у вас есть белый IP-адрес, то вы можете синхронизировать из любой точки мира. Такое себе, знаете, облачко прикольно. Ну вот у нас image. Это я делал просто-напросто там кое-какие вещи, но это все фигня. То есть я могу здесь не только, допустим, хранить, но и просматривать. Давайте любой видеофайл откроем, посмотрим, чего. Это я снимал мои тиктоки. Все хранится в моем ТВ-боксе. Вот, пожалуйста, мы видим с вами эту синхронизацию. Это не все. Что касаемо DLNA сервера. Да, вот, кстати, предложение называется AutoSync File Sync and Backup. Что касаемо самого сервера, давайте я установлю VLC Player, если он у меня не установлен. У меня он установлен. Мы идем с вами в обзор, в сеть, и мы видим, что у меня AM8 медиа-сервер есть. Я могу, во-первых, он работает и как можно посмотреть именно как через самбу, да, я могу посмотреть здесь какие-то фильмы, ролики, и это я могу делать на любом устройстве, которое у меня есть, да, то есть на любых. У меня один ТВ-бокс я купил, у меня есть пару смарт-телевизоров, на смарт-телевизорах я могу это посмотреть. То есть это у меня гостевая самба. Это локальная сеть, а также есть вот UPnP сервер на AM8. Я могу пойти сюда, все видео, у меня здесь есть огромное количество видео. Все, кстати, через UPnP сервер пушится моя вот эта вот вся библиотека, которая загружается с моего смартфона. То есть вот такая вот интересная завязка. То есть синхронится отсюда видео, фото. И я через UPnP сервер могу просто-напросто при определенной настройке, конечно же, смотреть мои... Давайте в каталогах посмотрю, в Storage, в тест, допустим, и могу смотреть свои фильмы просто-напросто даже на WebOS, на Samsung, если они поддерживают сейчас нормально UPnP, не знаю, на любом телевизоре, в котором есть. То есть я сейчас на смартфоне могу пойти и посмотреть, допустим, какое-нибудь видео, какой-нибудь фильм со своего Югуса M8 без каких-нибудь моментов. Это, не у всех же есть роутеры с USB, да, и роутер нагружать на USB тоже не такой вариант. А теперь давайте так, это то, чего я не могу показывать вам здесь, допустим, да, в рамках этого обзора. Да, еще касательно Emby. У меня же Emby есть. Кто не знает, что такое Emby, это крутейший мультимедиа сервер. Вот он, смотрите, я сейчас выхожу. Он запущен у меня постоянно. Вот он, Emby сервер. Он работает не только на шелде, но вот мы можем через браузер зайти. Мы можем управлять этим мультимедиа центром с любого устройства в вашей сети. Блин, надо напечатать еще нормально. И чем интересен этот мультимедиа... я тут точку забыл. Мультимедиа сервер тем, что можно получать доступ из любой точки из мира, да, к вашей библиотеке. Это очень удобно. Вот, пожалуйста, у меня есть папка «Мои фильмы». Это тоже очень прикольно. И, кстати, вы отсюда прямо можете кастить на ваш телевизор, который есть у вас где-то. То есть это настолько взаимосвязанные вещи. Emby можно установить, например, прямо из маркета. Это именно не сервер, а клиент на какие-то телевизоры. Вот, пожалуйста, у меня есть Emby для Android. Вот, пожалуйста, у нас есть пропустить. Сейчас мы найдем Emby сервер и подключаем его сразу. Заходим, вводим мой пароль. Вот мои фильмы тоже здесь точно так же, как на UPnP. Удобно? Удобно. Остановил вам запись. И я уже понимаю, что для меня, допустим, 8 гигов, потому что на 4-гиговой системе поднять и Matrix сервер, проц достаточно мощный для того, чтобы реализовать его, купить один ТВ-бокс и реализовать, допустим, этот сервак для всех телевизоров, для всех ваших устройств, которые есть. Там каких-то слабых стиков натыкать, которые ничего не могут. И сервак. Для меня это мультимедиа синхронизация, для меня это, допустим, там просмотр контента на самом телевизоре, ну и, конечно же, поиграть. Это, по-моему, сейчас один из тех боксов, где не забанены танки. Давайте проверим. Сейчас мы соединим мой геймпад. Да, он заработал. И попробуем запустить World of Tanks Blitz. И вы видите, у меня PUBG. Играл в PUBG через панду. Как бы вопросов нет, достаточно мощный для этих. У меня планшеты по 200 тысяч баллов в Antutu, которые я обозреваю, и на них играет, и на них работает PUBG. Так что здесь это вот такой... что-то поиграть, что-то вот зачудить, что-то. Это бокс не тривиальный бокс, это не для Android TV бокс. И вы должны это понимать.
Вот мы загрузили с вами танки, он не в бан-листе, поэтому как бы тут вопросов нет в том плане, что танки будут работать в 60 FPS на средних настройках вообще без вопросов. То есть мы можем их запустить и даже посмотреть, что они работают. Играть я точно сейчас не хочу и не буду. Тут вопрос в другом, что, кстати, хотите совет для танков? Если хотите играть в танки, прикольно, рулить на ТВ-боксе, то используйте здесь маппер. То есть маппер типа Gamepad Panda, для того, чтобы вам в игроков, допустим, вам кидали этих в противники игроков с сенсорным управлением. Тогда вы будете просто рулить. Ладно, хрен с этими танками, работают, мы это все видим. И хочу попробовать, запустится ли в нормальной графике. Слушайте, я хочу, знаете, что хочу удалить? Я хочу удалить Gamepad Panda. Нам не мешает кое-что делать с геймпадом. Просто запустим PUBG Mobile и посмотрим, что он работает. Честно говоря, PUBG это такое себе дело интересное. Объясню почему. Потому что даже при загрузке HD каких-то этих моментов больше, чем HD текстур, больше, чем HD разрешение вы не получите. То есть на 4К экране играть Full HD версию, ну, он не дает сюда 4К версию, как и не дает, например, ее на какие-то другие устройства более мощные. Не знаю почему, по какому-то избирательному принципу работает вот этот вот PUBG Mobile. Ну, вот смотрите, если я сейчас зайду в настройки и пойду в графику и звук, то мне дает, видите, мне дает высоко и высокую частоту, но не дает максимум, допустим, да, там. И в принципе это все классно работает. То есть если вы настроите здесь, скажем так, ремаппер, то поиграть здесь в PUBG будет очень даже ничего. Очень даже прикольно. Не цель моего, я уже делал обзоры, как с помощью Gamepad Panda Pro делать ремап кнопок, да, и вот на ремапере, ну, пожалуйста, найдете у меня на канале Gamepad Panda, закачивайте, пользуйтесь. Я вопрос, хотя здесь ее можно сейчас установить из маркета. И что у нас по итогу? Ну, давайте я сразу здесь буду делать как бы резюме такое. Что у нас по итогу? Есть мощный бокс, компания Yugus поддалась на запрос и реализовала 8 гигов. Для меня, честно говоря, 8 гигов их реализовать просто нечем. Ну, я реализую для себя в виде какого-то NAS-сервера, псевдо-NAS сервера. Если интересные настройки, напишите, там, допустим, там автосинк бэкап, как сделать, я вам покажу. Эмби, ну, Эмби, она дело в том, что платная. Платить и купить Yugus для того, чтобы платить, допустим, еще и за Эмби Media сервер, такое себе удовольствие. Но мы видим, что вообще ничего не тормозит. Я же вам говорю, на планшетах с более маленькими показателями Antutu у нас работает, все эти игры, они работают. В том числе, там, допустим, PUBG, работают танки и все остальное. Вот, пожалуйста, оно без тормозов, без ничего проходит. Потому что если бы он был сильно слаб, то мы бы уже при падении в облака видели бы вот это вот торможение, которое обычно присуще и такого рода играм. Понятное дело, что здесь мы не поиграем в 64-битные игрушки, не поиграем в 64-битные эмуляторы. Это очень жалко. Но самые простые эмуляторы мы очень даже сможем с вами поюзать. То есть там PlayStation 1, любые там какие-то EPSX и тому подобное. Очень удобно, очень удобно. Поэтому будем с вами уже прощаться. Вы увидели все, что я вам хотел показать. У меня по этому боксу он действительно классный. Он действительно классный, как несертификат. Из несертификатов это одни из самых лучших ТВ-боксов. И у меня к нему претензий нет. Dolby Vision может, какие-то звуки True HD, Atmos и все остальное может в пробросе. А так ничего нового вы не увидели, я антенны зацепил. Ну и с вами был Bubble на канале Технозон. Пока.